Почти у каждого из нас есть знакомый, который храпит. Или, может быть, вы сами являетесь тем человеком, который храпит во сне. Если вам кажется, что ваш храп такой миленький и музыкальный и никак не вредит вам, то это не так. Люди, которые храпят, получают на 20% меньше кислорода, чем те, которые не храпят. У них бывают проблемы с лишним весом, с сердечно-сосудистой системой и, возможно, синяки в боках от того, что их толкают те, кто спят рядом с нами, чтобы они перестали наконец храпеть. Взрослый среднестатистический человек спит примерно треть своей жизни. Выводы делаете сами. Чаще всего храпящего человека во сне мы можем увидеть с открытым ртом. Давайте проведем эксперимент.